вот вам еще плюсы жизни в своем доме, а не в муравейнике. Сегодня вот 1 апреля, погода что-то хорошая стоит. У нас тут грязюка непролазная. Ну, решил колеса поменять. Грязюка у нас всегда, потому что хоть мы и живем в городе, как это считается, но дороги у нас никто не собирается делать. 20 лет живем, 20 лет без дороги. Так, направление только есть. Ну, вот решил все-таки колеса на летние поменять. Достал из подвальчика. Сейчас тихо, спокойно, не торопясь, поменяю колесики, зимние помою и в подвальчик. Красота, красота. Да, свой дом — это вам не муравейник.